Белая береза под моим окном принакрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежной каймой распустились кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне. А заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Главный герой романа «Русский лес» Леонова Леонида Максимовича Иван Вихров, лесник по профессии и призванию, так говорит о русской природе. Любой ваш труд на пользу леса будет всемирно облегчен сочувствием и поддержкой народа. Когда после голодухи 1891 года лесным департаментом была отправлена авторитетная комиссия на обследование причин периодических засух, она объезжала лесостепь налегке, в бричке, и состояла из одного человека. Это был Докучаев. Правда, в следующем году число членов комиссии удвоилось ввиду значительной сложности поставленных задач. В общем, не бойтесь одиночества. С вами весь народ, на практике осознавший могущество объединенных рук. Таким образом, вы своевременно приходите на помощь лесу. С веками все меньше становится даровых благ на земле. И чтобы не знать горя, надо разумно тратить, а иногда и возмещать всякую копейку, без расписки взятую у природы. Словом, здесь я хочу раскрыть слова Маркса, что все общество, нации и даже все существующие общества вместе взятые не являются собственниками земли, они лишь пользующиеся ею. И, как добрые отцы семейства, улучшенную передают следующим поколениям. Только в нашей стране человеку дана возможность быть не бессовестным эксплуататором природы и не бессильной былинки ее потоки, а великой направляющей силой мироздания. Порукова призывает: без природы в мире людям даже дня прожить нельзя. Так давайте к ней мы будем относиться как друзья. Взрослые и дети, природу берегите, к ее богатым недам рук жадных не тяните. Заботой и лаской ее вы одарите. Она ответит тем же: вы только посмотрите. Кругом поля бескрайние и родники холодные, леса дарами щедрые, озер разгладив водные. Все это подарила нам матушка природа. Так будем же ее беречь, за часом час и год за годом.